Да здравствует Отечество герои, отчизну заслонившие собой, ненастную и грозную порою, вступившие в неравный бой. Помнить и чтить подвиги солдат Великой Отечественной, на первый взгляд простой, но очень значимый посыл сегодняшнего урока. А посвященном второй по важности битве в период Великой Отечественной, битве за Кавказ. Началась она 25 июля 1942 года. В роли рассказчиков и слушателей сами учащиеся. Еще одно новое поколение, к счастью, не знающее, что такое война. С окончания Великой Отечественной минуло больше 75 лет. Для Жанати Сычевой, как и всех в зале, война – далекое эхо былых времен. Но такие уроки не дают забыть о том, что когда-то их родные и близкие сражались ради мирного неба для будущих потомков. Такие уроки помогают нам не только не забывать прошлое, но и ценить все те подвиги, которые совершали наши отцы, деды, прадеды, и помнить в любом случае, не забывать никогда. Я считаю, что нам остается лишь помнить и гордиться нашими предками за то, что у нас есть мирное небо над головой. У нас есть своя республика, свой язык. Если бы не они, то этого всего не было бы. Я благодарна каждому солдату, каждому человеку, который был хоть как-то связан там, каждый человек, который и лечил наших солдат, так как не будь бы они, не было бы и нас сейчас. Операция немецкого командования по захвату Кавказа, в частности нефтедобывающего района Грозного и Баку, поначалу велась немцами с успехом. Об этом рассказывает и документальный фильм, показываемый на уроке. 10 августа – Майкоп. 12 августа – захвачены Краснодар и Элиста. 21 августа на Эльбрусе появился немецкий флаг. Но уже 1 января 43-го началось контрнаступление советских войск. Значимое место здесь сыграл и Малгобек. На него обрушились тысячи тонн бомб и снарядов. В боях за город нефтяников погибло более 120 тысяч советских солдат и офицеров. И поныне их останки покоятся под городом. Найти безымянные могилы неизвестных героев помогают различные поисковые отряды. Именно в прошлом году, в позапрошлом году они нашли останки солдат, и эти солдаты уже могут по праву считаться защитниками города. То есть у них уже есть свои имена. В этот день, 77 лет назад, Кавказ освободили от немецкой армии. 9 октября стал днем разгрома советскими войсками немецко-фашистских захватчиков в битве за Кавказ. Указ об этом подписал президент России в июле 2020-го. И впредь каждый год руководство гимназии надеется и дальше проводить различные полезные уроки в рамках новой даты, как дань памяти воинам, оборонявших Кавказ. Дана Плиева, Ахмед Гандаров, Новости 24.